Всем привет, с вами Феникс, и это тактика прохождения Мастера Ветра. Ой, я не очень-то мастер каната. Так, я уже прокакал один ход. Что я не умею хорошо на канате лазить. Я не супермен. Вот, это вот так вот кидаем. И вот хотя бы вот сюда роемся. Вот это для вас вот подойдет вот это очень хорошо. Сюда рыться надо, все. Вот, и туда вот нас надо, чтобы развернуло. Ну, хотя бы вот так я сюда упаду. Но это очень рискованно. Прислужники вот. Вот, я же говорил, сюда упаду. Вот Мастера Ветра вот так вот мы бьем. Блин. Надо заново проходить, по идее. Но я попробую. Пробую. Именно для вас вот надо постараться все пройти. Чтобы вышло очень хорошее видео. Не, ребятки, ну давайте, да, повторим. Вообще, вот тут, вот видите, не спасает ранец. Это такой пример, что, блин, да, короче, мне тут надо просто телепортнуться как-то туда, то есть, именно мне надо, чтобы я там появился. Только вот это вот, не знаю, как сделать. Можно бы было тарелкой, но я вот, блин, сюда всегда хватаюсь. Вот так вот. Нет. Нет. Вот так. Ой, тронула. Ну, попробуем. Надо, короче, вот так вот. Первый ход. Это вот надо вот прям, когда он стоит до стенки вот так, будет сюда. Но желательно туда охранника поставить. И вот будет очень хорошо. Все боссы, они все легкие, но у них хватает телепорта. Вот кто может подкинуть голосами телепорт. Просчитал, я хочу какую-то денежку кинуть тоже. Ой, только мне не хватит. Вот так вот. Вот так. И, наверное, глотану. Вот сюда встаем. Ну, наконец-то. А его мы попробуем, я попробую шариков. Ой, с этих, с бариков, шариков. Попробую оттуда выкинуть. И сбитый. Он тут не застрянет, это точно объем. А потом я вынесу его с любого оружия. Ну так. Делаем это все, что я сказал только что. Так, ставим сюда барик. Эта тактика у меня уже давно. Она меня никогда не подводила. Вот, можно хотя бы даже с дроба его попытаться вывести. Я не знаю, у меня получится или нет. Должно, нет. Но все равно я его попробую вынести. С чего-то такого, с фуги под него, и там уже ямка будет, потом скину его как-то. Да. Постараюсь как-то. У меня же двойная эта базука. Его так... Да его и тут с базуки можно легко вынести двойной. Вот так вот. Вот. Ну, в принципе, босс очень легенький. Вот этих вообще легко вынести. Я могу сейчас просто прислуг повыносить. Но мне хочется самого Мастера Ветра убить. Вот, сегодня вот так его будет выносить. Сегодня будем рабами. Будем Мастера Ветра смотреть, мы его, короче, будем травить сейчас. Что так бить нереально его просто. Это не советуется так проходить. То есть травить, скулы бить, его надо выносить, потому что тут их можно топить. Лейтенанта мы тоже с фуги. Тут вот не надо фуга, тут их надо с вертика вынести. Самое главное тут только мешает охранник. Видите, что ерунда, вы можете дракошкой полетать.
если вам вы не любите это. Опа, не то взял, конечно, надо. И вот так его будем бить. Мы и так, то есть у нас хп будет много. То есть мы его будем бить, и у нас по 10 хп. Это очень хорошо. Даваться, то есть реаген. Даже я могу сейчас его сразу вынести. Вот смотрите. Я вообще у себя его прохожу с первого раза. Ну, он очень легенький, так что я уже на инженере. Ну, инженер легкий, только тут просто арсенал не такой. У меня там, то есть арсенал не для инженера. Там очень тяжело будет его проходить, если я вообще буду его там проходить. Так что подумайте, если у вас арсенал хороший, то я вам говорю, вы можете этого босса спокойно проходить, и будут вам друзья завидовать. Вот ничего даже особенного не надо, вам даже куба не надо, так что есть такие люди, которых ее нет. Не огорчайтесь, вы можете, вот, все, ветер пропал. Считайте, вы победили его. Тут главное просто ветер, вот и все. Вот, сейчас мы вынесем зайчика. Даже могу x2 сделать, минус 2, то есть. Вот даже, видите, зайчик не хочет, чтобы его выносили. Услышал, пробуй на зайчика, все. Он будет плакать. Вот. Лейтенанта можно в последнюю очередь. Он не очень такой вот сильный босс. Ну как, он даже не босс, он просто прислужник. Вот так как эти, только чуть-чуть побольше значимый. Но хп у него даже меньше. Вот, теперь можно этих прислужников утопить. Да нет, 2 песика и 2 зайчика. В самурайках. В самурайках, да, бывшие самураи. Все, считайте, мы его прошли. Тут только мне разбить и все. Тут даже не пришлось мне фугу давать. Угу. Так, сегодня мы его будем играть. Ой, двойной щит. То, что у меня много хп, это мне все равно как бы. Тут даже можно без шарика, видите? То у меня не вышло, потому что я не сильно, то есть, не очень начал хорошо, а тут я сразу почти второго хода добрался к нему. Вот можно уже с огня лупить их, ну, то есть на дно опускать и все. Их можно даже вот добить. Вот смотрите, у меня очень хороший перс под это босса. Вот так вот надо одеться хотя бы. 40 атаки вот максимум надо на этого босса, если у вас 30 уровень. Или даже 30 на 30 очень подойдет. То есть вы будете его бить отлично. Так что вам не надо вот это. Знаете, люди такие думают, а блин, у меня и другие персы. То есть есть атакеры, я его что не пройду. Тут даже можно одним персом его пройти, как вот я. Хоть у меня арсенал хорош. Ну, вот тут арсенал не играет вообще никакой роли. Тут главное канат иметь. Вот самое главное оружие здесь это канат. Вот вам повезет, если он вас не будет фугой бить, потому что он может фуги сразу вынести. Он очень цельный фугасник, можно сказать. Так, мы даже этого босса добьем. Так, поставим балочку. Вот, я почитал, мне надо 100 голосов, чтобы сделать свой арс очень хорошим. Ну так, мы его можем с огонька даже добить. Мы даже не добили. Но добьем, короче. Ну, лейтенант с фуги не стреляет, это на пользу фуги. Да, вот стреляет с роющей. Та-дам! Прошли. Нам дали шапку мастера ветра, дополнительный прыжок, второй удар. Это и все. У нас 6 рубинов. Бочка фейерверков. Вот как плохо. Вот как плохо. Так, вот Данилку тут у меня в друзьях. Вот это мой братишка. Братишка. Вот. Добавляйте его в друзья. Ссылку на его страничку я оставлю в описании. Вот. Очень хороший игрок. Да, помогает пройти боссов. Вот. Зайти в гости, зайти на страницу пользователя. Все, что вам надо, вы увидите сами. Вот. Так, у меня видео. Ой-ой-ой. Это видео про сервер. Ну вот. Photoshop умеет. Друзья.
Владимир Карпенко. Раздача. Вот. Всем добрый день. Чё, 3 коррекции? Я думаю, поможете. Вот. Это читайте. Вот. Это качать ему реакции надо. Вот. Дальше что? Вот. Все до инженера по 3 голоса. Инженер, рыцарь, ассасин 4 голоса, 12 голосов в неделю. Так как каждый день прохожу желательно шлем огня и зубастый меч. Вот как у него. Симбиот 10 недель 40. Все вот. Если можете, там есть еще фотки, если он не удалил. Вот. Вот, пиарим его, пиарим. Ну вот. Качайте реку, добавьте его в друзья. Ссылка на страничку его будет в описании. Итак, начнем. Вот его арсенал даже. Блокиратор есть у него. Очень хороший. Ну, находите себе Левис. Ну так. Так что, запилим под этот ролик хотя бы 5 лайков. Прошу вас, ребята. Слово поляк, будто поляк. Но у него 12 тысяч он собирает на ранец. Это видно. Смотрите, зайти в гости. Ему надо ранец. Ну, это не очень хороший игрок. Потому что мало рейтинга. Я его выигрывал. Могу вот этого выиграть. Да, хоть и, блин, похоже на Марика Клан, но это не Марика. Еще могу вам посоветовать. Вот. Кто хочет хотя бы хоть немного дать Рубиков в клан Марика, пожалуйста, можете, то есть им, то есть обращайтесь к вот те вот лидеру Эдуарду Марочнеру и с ним говорите по поводу рубинов. Он не может много, то есть сложить, потому что у него лимит. Вот какой-то вступил, у него сейчас, наверное, стрим на голоса. Вот, 60 или нет. Вот. Все игроки, то есть могут только постолько. То есть в клан пишите ему, если, то есть не надо даже писать, что вы набиваете там лям в день, ой, то есть можете набить там кучу рейтинга. Не надо, ему это на это наплевать. Смысл в том, что ему надо рубины для клана, чтобы поднимать клан. Вот. Еще можете, вот Крестный Отец, очень хороший клан. Вот. Но это самый оплачиваемый клан в игре пока что. Хоть и не очень хорошие игроки, и он на 5-м месте, не хорошие, а очень хорошие, причем вот, хорошо оплачиваемый клан. Вот. И вот, лидер Евгений Минаков. Добавляйте к нему друзья. Кстати, мне никто за пиар не оплатил, что вы можете вот, говорить, типа, фу, тебе заплатили. Вот. Не надо этого писать, я просто так его пиарю. Ну, просто он мне помог очень хорошо. Так, может... А сейчас мы запилим ролик. Все, давайте. С вами был Филипп.